Если женщину не хвалить, она засохнет. Это как цветок, надо все время поливать. За что ее хвалить? Ты же на ней женился? И хвали ее за это. Потому что она красивая, она умная. Она у меня страшная и дура. Прикинь, как она испортилась рядом с тобой. Брал же ты ее красивой и умной. То есть не было такое. Женюсь на Ленке. Тупорылая овца. Страшная, как атомная война. Сиськи на спине. Нога 49 размер. Зуб через один. Потом говорит, фу, через 10 лет. Выходи из моей жизни, тупая дура. Нет. Всегда красавица, всегда хороша. Хвали ее за это. Она живет с тобой. Поверьте, жить с мужчиной это нелегко. Да вообще жесть. С мужчиной нелегко ездить в купейном вагоне даже. В одном купе это трэш. А тот жить с тобой. Вы представляете, какие мы для них странные? А знаете, какие мы для них вонючие? Что, конечно, вы всем раз, у вас обаяние. Не помылся 3 раза в день, уже воняешь как козел. Помылся, побрызгал. Фу. Тут же еще 2 пшика. Хорошо пахнет. 3. Ад. Ты что, купался в одеколоне? Ты уже не знаешь. На, сама пшикни. Куда-нибудь. Поэтому постоянно надо хвалить свою женщину. Постоянно. Говори, что ты ее любишь. Если не ты хвалишь свою женщину, ее будет хвалить кто-то другой. Она найдет, будет ходить вот это, похвалите меня, похвалите меня, похвалите меня. Ой, начали хвалить, это мой муж. Это одна из причин измен женщины. Ходила, искала, кто ее похвалит. Ой, он меня хвалит, он меня любит.